завязал шнурки, готов выйти. Все, так, давай, быстрее. О, не разлялся. Спокойно, сохрани мяч. Номер 6. Они мне говорили, костюм, там это, что хочешь, короче, выбираешь, заказываешь, они тебе привозят. Бесплатно. Конечно. Я говорю, ребята, вы мне можете костюм хороший, итальянский сделать? Они говорят, это только у киевского Арсенала. Ну какая разница, ну как у киевского Арсенала? Да не, это с Италии надо заказывать. Выбирай что-то другое. Проще ж тут пошить, конечно. Тут тоннела, я говорю, мне не надо. Костя купил курточку Диадора, только появилась в 94 году. И в целях того, чтобы привлечь клиента, итальянская фирма в 90-х годах на украинском рынке, они возили с Италии. Вчера одел, судил же в ней. Малая увидела, говорит, папа, что ты новую курточку купил? Я говорю, да, 24 года назад. Ну качество. Ну понятно. Сохрани мяч, сохрани мяч. Можно, дом. Сзади. Как сейчас помню, бабушка дала мне 100 баксов, и я пошел купил курточку. Ну так а вот эти вот куртки, вот это вот сейчас коллекция, везли ж нам для клуба, именно чисто Adidas. Так вот сколько ей лет, она, если бы я ее не... Хотя бы немножко бережно еще Пали, не относился. пали. Это сколько ей лет? Уже лет 6. А если не больше? Ну, лет 6 эта коллекция была. Так она, блин, какая. Право, блядь! Говорю, право! Сам туда! Хорошо, давай, Ду! Право, кто мяч? Сядь. Саня, просто подсказывай, делай. Право, делай. Слева сам, слева! Где какие? Лешечка! Сам можешь сам. Домой, Дуй, домой! Саня, подсказывай просто право, лево. Повыше, там, видишь, зеленый. Не иди к нему. Тём! Так удачно, ну все. Не, Тёма. Да.
него там. Макс, можешь сам, можешь сам. Аут. Зарабатывай, Рома, зарабатывай. Замена. Рома, поводящий его. Что случилось? Макс, иди выше. Потеряю. Вообще было. Сядь, сядь. Слева! Давай! Макс, Макс, сохрани. Нет, не ставь! Сохрани мяч, делайте вдвоем. Макс, спина. Вот игрок! Почти. На мяче. Молодец. Забежал. Можно. Макс, сюда, Макс, Макс. Никого нет, пацаны! Почему вы там вдвоем, Качай, качай, качай. Есть. Сядь, сядь. Домой, домой, Лёшка, домой! Ступайте, Слабо дала. на твоей стене! Рома, Лёха. Вынос, вынос. Выноси, выноси, Ром, выноси! Очень Вот. Я. Набирай сам. центр бери. Сзади, Дима! Доставай игрока, Рома, доставай, дальнюю. Я вот и смотрю, все стесняюсь спросить, как это. Рома, стань выше. Выше стань. Ром. Наигрывай. Смена. Пальцы вывели. Леша, давай, на мяч. Останови его. Я понимаю.
Есть, Тим. Сзади. Дуся, поїхали. Сядь. Ну, сюда! На игру, дорабатывай, Юра, дорабатывай. Отдай, Домой, домой! дай. Ты на окна убирай, на тебя. Показал, что... Ой! Давай, вон. Ищи на шею, это сейчас не надо. Можно даже здесь. Да. Ближе можно. Пожалуйста. Дальше отходить придется. Бросим под него, бросим под стену. Закрой передачу. Значит, Лена, патрик на него! Яна хронометристом была. Врачом была уже? Врачом была. Ты имеешь... Димон, Видеооператором уже была. Димон, ты имеешь в виду сегодня? Пора уже начинать, наверное, и судить уже. Нет, играй. Сядь, на игру. Помогай, Андрей! Сам. Да, я проснулся. Нет, Димон, нельзя. Видеооператор важнее всего. А я, Чем кстати, вместе взятого, чем доктор, хронометрист и нифига арбитр, подобного. да. Вот запомни, Максимов уникальный. Не, Максима, я ж не говорю, что... Я в свое время судил, был доктором. Вот, что хронометрировал по ходу игры. Еще и снимал. Не ври, Я тебе не говорю. ври. Я тебе говорю. Ну как я снимал? Я камеру поставил, включил и судил. А, И все. ну так, ну видишь. Это Ващук мог одновременно. Слышь, Димон? Ващук мог одновременно и писать, и снимать. Еще и попиздеть. Да. Извините за выражение.
Это наш мяч. Влад, Влад! Сядь, сядь, Влад, сядь! Еще ниже. Право! Дорабатывай, дорабатывай. Да, под тобой есть. Сзади. Стань, давай. Первую стань, пожалуйста. Под свисточку можно? Левее, пацаны, левее! Еще левее! Левее! Все! Пацаны, не давайте Влад, Влад, выше! спокойно, пацаны, спокойно! Ну зачем? Давай, не води, ну выбей! Домой можно, домой! Влад, домой можно! Макс, открой! Дай, дай, дай! Сядь! Выйди, выйди! Под левую неудобно было. Возьмите. Сзади, сзади мяч. Макс, не спеши. Назад, доставай, Рома. Пацаны, что вы делаете? Ходите туда-сюда. На нашу смену. Уже. Рома, не трогай, он тебе не нужен. Давай, давай. Я! Выйди! Ой! Смотри за своих! Играй! Рано ты просто дал. Давай так, Влад. Справа, Саш! Ладно, смело, ладно. Ваня, что ты такое? На одного защитника. Набирай!
блядь, ну що ж ти? А ты сзади. Отлично, блядь! Найдите там сразу, каждый себе игрока. Давай, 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 там. Давай сюда, тут нужны. Домой! Домой можно! А тут, можно. Можно. Извини. Блядь. Дима, не спи. Домой можно, домой! Аккуратно, давай. Сам. Назад, вернулись. Давай там. На середине. Головой, подай, 7 секунд. Подавай. Не поверил, что сейчас вот. Уже нельзя. Есть ширина. Право сам! Заберите мяч. Сам! Костячик, по информации и Тартас ты успеваешь, да? Ну, если вы до пенальти не доиграетесь, это хорошо будет. Слева!
дальше. Спеши, Тося, спеши. Есть лево. Есть лево. Саня, 4 секунды. Считай, прошитай. Считается, ребят. Понятно, просто когда ошибок. Дима! Давай, давай. Вот, лево. Не, дай. Ну, начинается. Ну, это может быть. Да, друг мой, привет. Говори только быстро. Холодно, рука мерзнет. Да, на туристе. Инна Юрьевна. Блин, как так можно? Я не возьму тебя. Играй. Здорово, спасибо. Не бегите все вот так. Левый! Дай. Здорово! Блять, да ну! Здорово! Назад! Ну дай плотно, и все. Ля, дай! На ворота бегай, вперед! Лё! Какие сколько? Дальше идишь, Чиж, что ж ты стоишь? Дай. На не есть. Дай. Надя! Мак, шире, Мак. Занимайся. Ерик, опять, да? Мак, занимайся. Не надо его назад. Иди. Стой, не надо. Лёха, не твой! Сядь, Макс, твой, на их. Слева! Сам, набирай. Дай. Еще дальше.
Стой. Жестче сыграть! Слева, со спиной! Макс, помоги, Макс! Ого, Лёх, вот это тебя убрали, бля. Здорово, Димочка, здорово, накрываем, нормально. Слева. Смена. Вверх. Отводи уже, что вы тянете. Быстрее домой пойдем. Быстрее! Потом поменяетесь. Меняйся, меняйся! Артур, поменяйся! Дима, ты тут? Пусть отбрось, пусть отбрось! Ян, пока до меня вот сейчас дошел в офисе в субботу, напомнишь мне, чтобы я тебе показал примерно, как если после матчевые пенальти как снимать будут? Потому что я, наверное, забыл. Могу не забыть, но могу забыть. Он просто здоровый, его так подвинет. Не бросай! Давай, давай, давай! Я завтра наберу тебя ближе к вечеру. По тебя! Просто пойму, что мы будем снимать. Ладно, вратарю. Завтра наберу. Ты с тобой, Лев. Бей! Здорово, спасибо, Лев. На руками! Ладно. Ходи мяч! Какого? Сзади! Да. Я потом. Да, да! Один отложенный фол. Сим. Синим. На ногу встал, да? Все, на мяч, смотри. Класс, быстро отвечай, гулять. Давайте туда, да, найдите, найдите! Да. Вань. Есть центр, тут. Класс. Со спиной сам!
Погнали назад! Там, ладно. Право сам! Выше стань, стань выше, еще выше. Право! Ой. Так, побеги. Смена. Ты немножко почти как забыл. Тройка, сзади, встаньте, правильно. Хорош, да. Открывайся, Ром. Макс, меньше. Макс, шире. Нет, выйди, выйди. Рома, выйди, встань. Макс, выше. Макс, шире, стань шире. Сзади есть, сзади есть. Помогай, помогай, Рома. Макс, давай еду. Давай не нужно. Дэн, встань, все, стой, стой. Выше встань. Так, Рома, встань выше. Все, стой, не надо. Не дай. Макс, смотри. Сзади один. Помоги, Макс, здесь, помоги, Макс!
Сам. Дэн, твой, Дэн, встречай! Встречай, чувак! Макс, спокойно. Дэн, стой! Мальчик, выбей! Вдвоем сами! Рамик. На руку. Вот такого. А? Который уже заполнен. Ну я уж нет. Который уже это. Я думал, ты его низом гонешь сюда. Игорек, ты куда? Гол. Двое. Тёма! Шестой. Не паникуйте. Ну 45 минут есть уже, Сергей? Есть. Ну все, Сейчас самое интересное начнется. ты мне прекрати. Как Василий Васильевич, да? Любишь интригу Как знаешь. создать. Да. Не надо. Еще ж добавлю 5 минут. Мяч. Компенсируешь? А можешь откомпенсировать? Нет. Чего это? Это не в моих планах. Не, ну компенсировать можно. Почему нельзя откомпенсировать? Еще, Тём, свободно, еще. Там не было фолара. Уже по лицу попал. Лучше бы не пришли. Да, может быть, там тогда полуфинал хороший уже, Кубка Надежды. И все хорошо. Так, не улетай. Карточки, так. О, классно забил. Ничего не забил. Ого! В смысле? Идем на 13-е поле. Разрывы так большой. Выше. Игорь, ты выше. Алёша, давай. Прокати слева. Здесь, Жаль, Джон. Там, к нему сразу. Давай, к нему. С тобой. Ну, давай. Накатнуть его Игорь.
Куда, Тём? Тём, есть! А, чистый. Тём, твой значок. Более. Тём, Тём! Там возьми пока. Сзади игрок! По центру сам! Пацаны, по центру сам! Оп-оп! Да, ты вот Выбей. Тёма! Тёмыч! Играть, играть. Костя, собирай. Ну так свисти давай. Я говорю, собирайся. Свисти. Я собранный. Я ж слышал, смотри. Я тебя последний раз предупреждаю. Смотри, свистнул.